Многие рассматривают стрельбу из лука как веселое развлечение, однако этот вид спорта включает намного больше, чем кажется на первый взгляд. Много веков назад стрельба из лука традиционно нужна была для охоты или для войн. Сегодня является популярным спортивным соревнованием, а также олимпийским видом спорта. Всем привет, друзья! Меня зовут Полина Долинская, и эта программа «Испытана на себе». Сегодня мы находимся в Центре спортивной подготовки сборных команд Республики Саха-Якутия «Триумф», где пройдем обучающий мастер-класс по стрельбе из лука у бронзовой призерки Паралимпийских игр Степаниды Артахиновой. Испытана на себе. Степанида, здравствуйте. Вот с чего начинается ваша тренировка? Здравствуйте. Так, сейчас вот у нас на столе два кейса. Вот классический лук. Здесь откроем. Вы будете сегодня стрелять из классического лука. Будем его собирать. Классический – это у которого мишень, где я сама прицеливаюсь, без оптики. Да. Угу. А это ваш? А это, да, мой лук, блочный. Так, мы тоже его сейчас будем собирать. Давайте сначала мы соберем быстро. Он каждый раз разбирается. Мы каждый раз, да, все разбираем. Прицел это все полностью снимается. Так. А вот из-за таких частых манипуляций срок годности у него не увеличивается, уменьшается? Нет. Просто нужно хорошо закрутиться. Так, это у нас стабилизатор. Блочный лук легче собрать, быстрее, чем классический. Потому что в классическом луке все отдельно, и плечи разбираются. А вот эти самые плечи, они индивидуально под каждого спортсмена настраиваются? Да, все, весь лук настраивается под спортсмена и стрелы тоже. То есть его заказывают? Его заказывают и под общие параметры примерно там, под силу человека, и потом начинают уже настраивать. Кстати, я прочитала, когда готовилась к нашей программе, что у блочного лука стрела, у него, получается, натяжение составляет 25-30 килограммов, а стрела, которая вылетает, может добирать скорость до 320 километров в час. Примерно так выходит, да. А у классического, по-моему, скорость набирает до 210 метров в секунду. В секунду, да? Угу. Так, теперь берем вот этот синенький лук. Угу. Вы сами будете собирать, да? Да, я бы хотела попробовать. Так, вот эта рукоятка называется, держим и вставляем плечи. Вот сюда? Да, сюда. Можно вот сильнее толкнуть. До щелчка? Да. Вот. Угу. Чуть-чуть, да. Что-то у меня не щелкает, нет. кроме моих плеч, ничего. А, нет. Все? То, что он так вот ходит, это нормально, да? Да, нормально. Угу. А, ему же еще выгибаться надо. Так, потом у нас тетива. А тетиву как надень. Нужно будет сесть, да? Угу. Растянуть подальше руки и... Чуть-чуть. Все. Ну вот, да, вы говорите. Получилось. О-хо-хо-хо. Да, действительно, коленки неприятно. Вот так вот мы собираем лук. Ага. Она ничего не отстрельнет Нет. по мне? Все? Она собрана или что-то Нет, еще у нас стабилизатор. Так, есть. стабилизатор это с Крутим. помощью которого я стрелу, да, устанавливаю? Нет, это вот он гасит вибрацию лука. Так, вот. Здесь крутим. Крутим. До упора. До конца, да. Все.
Одеваем крагу Ее куда? на левую руку. Вот так. До конца. Да. А это для чего? Это вот, чтобы тетива больно не ударялась. Так, и одеваем вязочку. Так, вот у нас вязочка. Мгм. Мы его одеваем на указательный палец. И когда будем брать лук, Мгм. вот здесь вот так вот закрепляем. И когда будем стрелять, А, чтобы можно было Лук. спокойно его отпустить, да, да? лук не держим, просто упираемся. Ага, Вязочку не снимаем до конца тренировки. хорошо. Испытано на себе. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Наклоны вперед и назад. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Круговые движения головы. Слева направо. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8. И в другую. Нет? Она была такая спортсменка, что голова закружилась. Разминаем кисть. Кисть обязательно разминаем, потому что мы вытягиваем тетиву, стягиваем пальцы. Так, руки вперед, вверх, по сторонам. И так быстрее, быстрее делать. Раз, два, три, четыре. Нет, не круговые движения. Вперед. Да. Вверх? Вперед, вверх, в сторону, вниз. Мгм. Вперед, вверх, в сторону, вниз. Вперед, вверх, в сторону, вниз. Раз, два, три, четыре. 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 Стряхиваем руки. Потом круговые движения плечами. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8 в обратную. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8. Теперь еще раз. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8. И обратно. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7, 8. Так, потом что мы делали? Руки вот так держим и как натягиваем тетиву. Прямо. Можно тоже быстрее делать. Все прохрустело. Как будто тетиву натягиваем. Так, тоже стряхнули. Рывки. Два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, четыре. Раз, два, три, четыре. И начинаем круговые движения делать. А стреляет всегда с одной руки, которые пишут? Ну, основной. Да, или никто же- правша, левша и в обратную сторону. А вообще в спорте стрельбы из лука много спортсменов левшей? Есть. И для них тоже лук подбирается. Ну, их, наверное, также очень небольшое количество, как и вообще в Ну обычной да, жизни. бывает на соревнованиях все равно есть. Так, наклоны влево. Вправо. Растягиваясь, наклоняемся хорошенько.
Сейчас наклон вперед, тоже до пола, назад, вперед. Так, наклон вперед и мельницу делаем. Потом все встряхиваем, встаем и чуть-чуть стягиваем мышцы. Меняем руку. Назад. Тянемся вверх. Вниз. Все, мы готовы, идем стрелять. Давайте. Разогрелись? Испытано на себе. Берем лук и надеваем вот. Делаем петельку. Видите, да? Потом стрела. Стрелу вставляем. Вот здесь вот есть пол. Видите, полочка сюда. И пальцами стрелу не надо держать. Хорошо? Двумя пальцами так растягиваем. Лук не держим тоже. Он держит само. Дотягиваем. Целимся мушкой. И стреляем. Круто. А вот я что-то пальцы ослабляю, и оно у меня... Нет, не бойтесь, что она не слетит. Вам нужно отойти. Витя, поберегись. Я приготовиться стрелять. Ты приготовься бежать. Запуталась. Так. Вот сюда. А вот специальное есть место. И вот такая полочка. Витя, мы беги готовы. отсюда. Вы будете слетать. А, поэтому оно мне Да. упало. Да, и растягиваем. Тремя пальцами. Прямо стоим. Давайте просто без стрелы пока попробуем натянуть. Только не отпускайте холостую, хорошо? Руку выпрямляем. И тянем. Тяните сильнее. Отталкивайте эту руку. А, так, ой. А у вас так сильно получилось? Хорошо? Примерно так, поняли, да? Ой-ой-ой. Аж рука сразу забилась. Туловище вообще прямо оставляйте на месте. Только руками тянете. Руку сразу выправляйте. Пальцы. А я это не вижу свою. Ну-ка, да, растяните, да. И все. Так? Тянем. Сильнее, сильнее. Еще. У меня прицел сбился. Нет, потом прицелитесь. Все. Ой. Так. Ну, сделайте первый выстрел. Пускай. Он вообще куда-то туда улетел. Чуть на камеру не улетел. Так. А почему мне было так проще, когда я была на мастер-классе в библиотеке? Там был другой лук? Нет, этот был. Этот же. А почему Да. у меня в первый раз с ним получилось, а сейчас у нас вообще абсолютные нелады какие-то? Руку сразу выправляйте, сразу. Стрелу тоже не держим. Так, стрелу я не держу. Вот оставляем. Руку выправляем. Выпрямляю руку. Прямо еще выправлять, да. И тянем. Все, прицеливайтесь и отпускайте. Витя, посмотри! Я прям в желтый. Это десятка? Это девятка, по-моему. У меня 9 баллов.
самая первая? Самая первая. Она вот она. А это вторая. Круто! Основной принцип я поняла. Так, 3 пальца, Да, руку. который... Вот на вот эту черную? или Нет, на нет, вот эту? на вот эту вот. Как проволока. Так. Руку выпрямляйте сразу же. Стоит. Ой, как рука-то устала уже. И тянем. Тоже прямо. Тяну. Мгм. Тянем, тянем, еще тянем. Прицеливаемся. Прицелилась. Отпускайте. Молоко. Неприятно. После того, как я выбила почти 9 баллов. Почему почти 9? А, ну там да, 9. Сейчас. Как рука устает очень сильно, особенно левая, которая никогда в жизни ничего Лук, вообще не лук не делала. надо держать, просто упритесь прямо. Встаньте ко мне лицом. Да. И Она нормально. упала. Руку выпрямите сразу же. Выпрямляете, да, тянем, тянем, тянем. Вот. Целимся. Еще тянем. Желательно хотя бы до подбородка натяните. Все? Прицелились? Не знаю. О! Ой. Почти попала. Испытано на себе. В синюю, да, попала? Да, это шестерка. Так, ну и того. Лук оставляем здесь. У меня 15 баллов. Лук нужно оставить. А, ой. Так, снимаем с большого пальца. Ой, я вас чуть не ударила. А я все, я запуталась в нем. И на подставочку. Нужно вот так вот. Видите? Специальная подставка. У меня так это, бицепс Так быстро. сразу. И вынимаем стрелы. Вот у вас есть оранжевая штучка резиновая. Ага. С помощью него. А, мы их берем, да? Мгм. Важно, да? Так, нет, отсюда. Прямо вот отсюда. Вы сейчас себя ударите стрелой. Так что как-нибудь сбоку встаньте. Мгм. А что это за материал такой? Это изолон. Он специально тренировочный, да? Может быть, щит придерживать нужно. Зная свои способности, я и щит отодрать могу. Так, итого получилось из 6 из- Нет, я же 5 раз стрельнула. Из 5 выстрелов у меня 15 баллов. Вот это вот девятка, этот круг десятка, А серединка? X, восьмерка, семерка, шестерка. Стреляем по 3 стрелы по одной. Ну, 3 стрелы за серию получается, по одной стреле в каждую мишень. А, в одну и ту же 2 раза нельзя. Да, а потом идем записывать уже свои результаты. Это вот на 18 метров соревнований так проходят и тренировки. Идем записываем свои результаты, считаем, от большего в меньшую пишем. То есть 10, 10, 9, допустим. И так делаем 10 серий. То есть 10 раз. Да, потом еще раз 10 серий делаем. И уже это называется квалификация, стартовые. И из квалификации делают сетку финальные. И уже по 2 человека потом выходим и стреляем.
у кого большее количество очков, тот выигрывает, а кто проиграл, соревнование уже все Так это заканчивается. сколько часов может занимать? Ну, это соревнования длятся 4 примерно дня, 3-4. Первый день приезда считается, потом разминочный день, второй день квалификации, финалы и награждения. То есть перед каждыми соревнованиями нужно еще и квалификацию подтверждать? А я думала, Не уже... подтверждать, а стреляешь. Это 20 серий. Мгм. Из него делает сетку. Потом из сетки, кто проигрывает, тот выбывает из соревнований. То есть если по стартовому, по квалификации, если ты идешь первый, это не значит, что ты выиграл уже соревнование. Тебе нужно еще отстрелять финалы, и первый стреляет, допустим, с последним, да, и этот последний человек может выиграть. Это получается, и человек также может приехать, не пройти квалификацию, либо с низшим результатом, и поехать домой. Да. Ну, это обидно. Это прям очень обидно. Кстати, Конфуций, как ты сказал, что стрельба из лука – это философская игра, потому что человек, когда не попадает в цель, он думает, винит не другого, а винит себя, а на такое способен только мудрец. Да, Это правда так? конечно. Нет, ну а как же, все равно же можно найти там причин, там, ветер не в Ну, ту сторону. конечно, да. Каждый человек вот так вот начинает думать, да, и даже я, наверное, и того же тренера обвиняю, ветер, дождь, всех подряд. А потом думаешь, зачем, они же, по идее, никто же не виноват, это же вот я же сама стояла, стреляла, а вокруг все виноваты. Было бы проще. Испытано на себе. Руку пока можно. Когда стреляем стрелу, руку можно пока. Да, она уже устала. Все прямо, да. Лук не держим. Толкаем и тянем, да. Правильно, целимся. Если прицелились, то отпускаем. Ох, сама себе по губе дала. Так, ну у меня опять 6 баллов. Это 7 баллов. 7 баллов. Да. Неудобно так. Больно. Так, попробуем еще раз. Тут хотя бы с Нет, первого раза получилось чуть-чуть что-то. что-то, да, выходит уже. Можно кроссовку ставить в плечо, отдохнуть, отдышаться. Так? Да. Ой, правда расслабляет руку. Мгм. И сейчас уже прямыми руками левую поднимаем. Начинаем тянуть. Тянем, тянем. Чуть-чуть вперед голову. 6. Так, итого 7 и 6 это 11. 13. 13. Нет, нет, нет. Черная. Так. Прямо, прямо. Сразу же выпрямиться надо. Тянем еще сильнее. Да. Прицеливаемся. Мимо. Молоко. Молоко это Мимо. мимо, значит, да? А может быть такое, что из-за того, что левая рука постоянно напрягается, накачается бицепс у левой руки? Нет, по идее, все тело напрягается, когда уже начинаешь тренироваться. Да, вот. Тянем, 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 тянем. Чуть не улетел.
с луком вместе чуть не улетели. Стопу надо тоже оставлять на месте. Так, но если у меня сейчас будет все так же 13, по сравнению с первым таким не очень-ским разом, то это будет очень обидно. Нам носочка не надо вставать, прям ноги оставляйте. Девять. Итого у меня 22. Это уже хорошо, но сейчас надо в нижнюю попасть. Для квалификации. Прицеливаемся. Так и останется 22. Испытано на себе. Ну, пойдемте собирать трофеи свои. Вынимаем стрелу. Не тяжело стрелять вам? Очень. Да. А думали, легко будет? Ну, так как у меня первый блин был вообще не комом, а очень прям такой приятный и хороший, я же выпила почти где-то вот здесь, в этом районе, на мастер-классе. Я такая одухотворенная, думаю, вау, я себе, по-моему, нашла новый вид отдыха, спорта, хобби. Что-то как-то нет. Сегодня что-то пошло не так, да? Вообще все пошло не так. Для квалификации 22 это слишком плохо. 22. Вы посчитали, в одной мишени 2 стрелы было. Это посчитали, да? Да, а это нельзя было, да? Да. Получается, когда я лучшую тогда беру? Нет, наоборот. Худшую. Худшую, да, считаем. Если там была 6 и 9, то это 15. Опять 15. Такое ощущение, что 15 это прям В одну мишень 1 стрела. Так, ну, значит, мне тогда нужно сейчас научиться прицеливаться, потому что я чуть-чуть не поняла. Я вроде как бы и настраиваюсь на вот эту вот мишеньку, но при этом я чувствую, что меня вот всю вот так мотыляет, а стреляет как стреляет. Ну, вы сейчас с верхнего начните и по 1 стреле. 3 выстрела делаете. Угу. Вязочку сразу же. Угу. Лук мы не держим. Так он же упадет. У вас же вязочка есть. Так, кажется, он все равно упадет. Нет. Не пойдет. Вы упираетесь только. Толкаете. Вставляем стрелу. Сначала встали. Угу. Правильно. Вытягиваем. Уже лучше даже. Прицеливаемся. Мимо. Блин! А вот с моей стороны смотрится как будто бы в красненьком. Упала обратно, да. Так все красиво начиналось. Я даже фильм, этот мультик Мерида вспомнила. Я не смотрела этот мультик. «Храброе сердце». А, нет, ну я только фотографию видела и все. Рыжеволосой лучницы.
и отпустить. Восьмерочка. В общем, она была очень такая вся эмансипированная, вся такая феминистка девушка, но ее все равно нужно было выдать замуж. Родители позвали лучших женихов со всех королевств, и она решила, что не совсем себя как девушка вела, она такая немножко была оторва, и устроили лучные соревнования по стрельбе из лука. Вот кто прям десятку отобьет, тот и станет ее мужем. Все как могли постреляли, она пошла, и один там на синюю забил, она выбила десятку, другой на красную забил, она выбила десятку, третий вообще очень как-то случайно отбил десятку, и она так умудрилась выстрелить, и эта стрела стрелу поломала. Так тоже стреляют. Такое тоже Да. бывает? О, как то? Смело стреляют. На 70 метров же, да? Да, бывает. Мы 70 метров стреляем в большую мишень, и там одна мишень, и все тут, допустим, в щит 4 человека помещаются, и они все стреляют в одну мишень, большую. Мгм. И бывает, попадает так. Стрела в стрелу. Так они же тоненькие. Ну, попадают все равно. Шестерочка. 8,6, 14. Что-то поменялось. Да, но это хотя бы из 3 уже 14 у меня вышло. Крутяк! Круто! Ты испугался? Я тоже. Так, это у меня все еще девятка? Вся еще девятка. Елки. Да, надо в десятку. Десятка. Девятка. Девяточка. У меня 3 девятки. О, у меня 18. Где она? Восьмерочка. Ну попали же. Испытано на себе. Ну что, друзья, как вы можете видеть, упорство, концентрация, тренировки, ну и, конечно же, большое желание сделать все очень хорошо, оно приносит свои результаты. Мои результаты вы можете видеть в рамках нашей программы. Ну и вообще, стрельба из лука, он подходит и детям, и мужчинам, и женщинам. Это такой вид спорта, который не имеет ни возраста, ни какого-то гендерного различия. Так что, если вы не знаете, как провести выходные со своей семьей, я вам настоятельно рекомендую, попробуйте такой вид отдыха, как стрельба из лука. Я думаю, все домочадцы будут очень рады и довольны, и вы с пользой проведете время. А я с вами прощаюсь, увидимся в следующих выпусках.